Печка у нас шведка из красного и коричневого кирпича. Задние стенки отделывали жаростойкими панелями. У красного кирпича снимали паски. Ну и коричневый кирпич точили специально на специальном станке. Нижний ряд с внутренним радиусом, посередине закругленный и сверху внутренний радиус и закругленный. Также из кирпича сточили вот такую сову, ну и сделали арку. Печь с плитой, двумя конфорками. Вот диски можно открыть и готовить на открытом огне. Печка очень долго держит тепло и мало расходует дров. Это примерно 1, максимум 2 закладки для того, чтобы печка нагрелась до температуры порядка 70-80 градусов.